요한복음 6장 63절에 예수님이 이렇게 말씀하셨어요. И от Иоанна 6:63 Иисус сказал так. 살리는 것은 영이니 육은 무익하다. Дух животворит, плоть не пользует немало. 예. 그러니까 영적인 세계를 반드시 알아야 한다는 거예요. И здесь говорится о том, что обязательно нужно знать духовный мир. 근데 많은 사람들이 육신적인 것은 너무 잘 아는데 영적인 것은 잘 몰라요. Но многие люди знают о плотском и мирском, но не знают касаемо духовного. 그래서 이걸 거꾸로 이해하죠. И поэтому они говорят так. 살리는 것은 육이고 영은 무익하다. 이렇게 알고 있는 경우가 많습니다. И поэтому многие думают, что мирское, плоть, она как бы оживотворяет. 그래서 우리는 영적인 사실들을 몇 가지 꼭 기억해야 돼요. И поэтому нам необходимо запомнить несколько духовных пунктов. 성삼위 하나님이 우리와 함께하는 것을 알아야 돼요. Нам нужно знать то, что Триединый Бог пребывает вместе с нами. 창세기 1장 26절에 이런 말씀이 있습니다. И от Бытия 1:26 говорится так. 우리의 형상을 따라 우리의 모양대로 우리가 사람을 만들고 이렇게 나와요. То, что Господь сотворил человека по образу своему. 여기서 우리라는 단어는 복수거든요. А что обозначает это? 성부, 성자, 성령이 함께 하나님의 놀라운 역사를 했다는 겁니다. И говорится, что Бог триединым способом нас сотворил. 요한복음 10장 30절에도 이런 말씀이 있어요. И также от Иоанна в 10 главе говорится так. 나와 아버지는 하나다. То, что мой отец и я, мы находимся на одном уровне. 요한복음에서 나를 아는 자는 곧 아버지를 아는 것이다. 이렇게 얘기해요. И от Иоанна написано, что тот, который знает меня, знает моего отца. 우리가 영적 사실을 안다고 하는 것은 굉장한 비밀을 아는 겁니다. А то, что мы знаем о духовном, обозначает о том, что мы знаем о многом. 또 영적인 사실 중에 하나가 천사의 존재예요. Но духовная правда также в нем есть ангел. 여러분 히브리서 1장 14절에도 분명히 하나님이 천사는 구원받은 성도를 돕기 위해 보냈다라고 얘기하고 있어요. И от Еврея 1:14 Господь говорит, что человеку, который получил спасение, Господь направляет ему ангелов, чтобы он охранял их. 저는 옛날에 이 천사의 존재에 저는 믿지 않았습니다. А раньше я не верил о существовании ангелов. 그냥 뭐 양심적으로 착하게 사는 것이지 뭐 무슨 천사가 있겠냐 이런 생각했거든요. И я жил так, что надо жить просто по совести, и не нужно верить в ангелов. 근데 성경은 분명히 천사의 존재를 얘기하고 있어요. Но Библия нам говорит о существовании ангела. 그리고 또 하나가 사단의 존재를 말하고 있어요. Но также Библия нам говорит о существовании сатаны. 계시록 12장 7절로 9절에 보면 타락한 천사가 사단이 됐다라고 분명히 얘기하고 В 있어요. Откровении в 12 главе говорится, что ангел, он согрешил, грехопал и стал сатаной. 이 땅에는 우리가 설명할 수 없는 놀라운 재앙들이 있어요. И в этом мире также есть очень много бедствий, которые мы даже объяснить не можем. 사람의 우리 상식 가지고는 도저히 설명되지 않는 저주 재앙이 만들어지기도 하고 막 나타납니다. Потому что в этом мире очень много бедствий и проклятий, которые человек не может донести. 사단의 존재를 이해하지 않고는 설명할 수 없는 거예요. А если человек не будет знать о существовании сатаны и не будет признавать это, он не сможет это как бы объяснить. 그래서 성경에서 뭐라고 얘기하냐면 공중 권세를 잡은 자가 있다라는 거예요. И поэтому в Библии говорится, человек, который, существо, которое захватило этот мир. 그리고 네 번째 우리가 알 게 뭐냐? 천국과 지옥이 반드시 존재한다는 거예요. И четвертое, то, что мы должны знать, то, что существует рай и также ад. 그래서 히브리서 9장 27절에 이렇게 말씀하고 И 있어요. также Евреям 9:27 говорится так. 한 번 사람이 죽는 것은 정해진 것이다라는 거예요. Говорится, что человек умирает один раз. 그러니까 어떤 사람이든 죽을 것이라는 거예요. Любой, каждый из нас когда-то погибнет. 그러니까 뭐 기분 나쁠 리는 없겠지만 저와 여러분도 죽습니다. Я желаю, чтобы вы это так неправильно не поняли, что мы все когда-то умрем. 그러나 그 후에는 반드시 심판이 있다라고 얘기하고 있어요. Но говорится, после смерти обязательно есть суд. 이게 영적인 사실이에요. И это духовная правда. 뭐 안 믿는 사람도 있겠죠. Есть люди, которые не верят в это. 그냥 죽으면 흩어지는 거야. 그렇게 하는 사람도 있겠죠. Люди думают, что после того, как мы умрем, мы просто исчезнем. 뭐 어떻게 하겠습니까? 그냥 그렇게 살다 흩어지는 거죠. Что мы можем этому человеку сказать? 그건 자기 생각이지. 인간의 영은 흩어지지 않습니다. И это просто его мысли, но дух человека, она никогда не исчезнет. 반드시 하나님 앞에 서서 심판을 받을 겁니다. Потому что каждый человек, когда погибает, предстает перед Богом и получает суд. 그래서 우리가 꼭 알아야 될 다섯 번째가 인간에게는 영원한 생명인 영혼이 있다라는 거예요. И пятое, то, что мы должны обязательно знать, то, что у человека есть вечная жизнь, дух 이게 есть. 몸으로 보이는 것만 전부가 아니라는 거예요. Говорится то, что мы не все умеем видеть. 우리가 육신이면 다지 그게 맞습니까? 아니죠. Мы думаем, что если все плотское и мирское, это все, но это не так. 정신과 마음만 있으면 되지. 그게 답니까? Мы говорим то, что у нас должен быть только разум и душа. Разве это все? 여러분 동물들도요 마음이 좀 있는 것 같더라고요. Мне кажется, у животных тоже, у них тоже может
есть сердце 그러니까 какое-то. 자기 좋아하는 사람 자기도 좋아하고 자기 싫어하는 것 같으면 그 동물도 또 금방 알아요. 반응이 벌써 다르더라고요. И животные тоже знают человека, который его любит, а тот, который его не любит, животные тоже умеют различать. 어느 정도 지식도 있고 어떤 지혜도 있고 뭔가 생각하는 게 있다라는 거죠. Говорится, что, может, у них тоже есть какие-то мысли, знания. 그러니까 어떤 동물은 막 재롱도 떨고 막 그러더라고요. И какой-то животное, я смотрю, он прям очень умный. 그게 뭐 본능에 의해서 그런지 어떤지 모르지만 뭔가 이렇게 감정 같은 게 있다라고 하는 거죠. И я не знаю, из-за чего это, но я думаю, что у животных тоже есть какие-то эмоции. 그러나 영혼은 없습니다. Но у них нету духа, 영혼은 오직 인간에게만 존재하는 거예요. потому что дух есть только у человека. 이것을 우리가 반드시 믿어야 돼요. И мы должны обязательно в это верить. 이걸 믿지 않으면 그냥 짐승하고 같은 겁니다. А если мы не будем в это верить, мы будем на одном и том же уровне, как и животные. 그냥 먹고 싸고 뭐 그러다 죽고 이게 다겠습니까 인간이? Разве человек должен всю жизнь жить, спать и должен так умереть? 그리고 여섯 번째 우리가 꼭 알아야 돼요. Есть также шестое, о чем мы должны знать. 이 인간에게 있는 문제, 하나님을 떠남으로 생긴 이 엄청난 문제가 있었다는 거예요. Говорится, что у человека была большая проблема. 그게 창세기 3장 사건입니다. И это событие Бытие 3 главы. 창세기 3장의 이야기는 옛날 이야기가 아니에요. А событие Бытие 3 главы это не давний рассказ. 그건 기록 방식이 좀 그랬을 뿐이지 본질은 인간의 영혼에 대한 이야기를 하는 겁니다. И именно в Бытие написано касаемо души человека. 사단에게 속아서 하나님을 떠나면서 인간의 영혼은 완전히 망했다라는 거예요. Говорится, что человек был обманут сатаной, отошел от Бога, и его дух, он полностью разрушился. 영적 세계의 문제를 알아야 돼요. И нужно знать именно духовный 많은 мир. 사람들이 난 아무 문제 없어 그러는데 그거는 자기 생각이지 영적 문제는 이미 와 있는 겁니다. Многие люди говорят, у меня нет никаких проблем, но на самом деле у него уже есть духовная проблема. 그걸 원죄라고 해요. И смотря на это, мы говорим первобытный грех. 원죄는 우리가 뭘 잘못하고 그런 거가 상관이 없는 겁니다. А у первобытного греха он не имеет значения касаемо нашим поступкам. 영적으로 하나님과 분리된 죽은 상태 자체를 말하는 거예요. Говорится о той проблеме, о котором человек духовно умер. 그 아이가 태어나서 어린 아이들 되게 우리가 볼 땐 착하잖아요. И новорожденный, смотря на него, он же очень вроде бы добр и 그럼 мил. 그 아이에게 뭐 죄가 있냐 이렇게 말할 땐 그건 자범죄에 관한 질문인데 그러면 그런 죄는 있다고 할 수는 없겠죠. И смотря на младенца, мы не сможем сказать то, что у него есть какие-то грехи, потому что он еще маленький. 그러나 영적인 의미에서 하나님과 분리된 상태에 태어난 건 분명한 겁니다. Но у этого ребенка тоже есть проблема, потому что он родился уже в том состоянии, в духовном, котором уже был мертв. 그래서 영적으로 보면 그 아이도 죄인인 거예요. И если посмотреть духовными глазами, это младенец тоже грешник. 그 기분 나쁠 일이 아니라 이게 인간의 원래 모습이 이런 거구나를 발견하라는 거죠. И говорится, что чтобы вы не расстраивались, вы должны выявить то, что изначально образ человека таков. 그래서 모든 인간은 하나님을 만나야 하는 겁니다. И поэтому все люди должны встретиться с Богом. 그 방법이 하나님께서 그리스도를 약속한 거예요. И этот способ Бог нам обещал Христа. 그래서 우리가 반드시 알아야 할 일곱 번째요. 하나님께서 그리스도를 이 땅에 보내셨다는 거예요. Седьмое, что мы должны знать, то, что Бог отправил Христа на эту землю. 그리스도는 하나님이 인간의 몸을 입고 이 땅에 왔다는 것을 말하는 겁니다. И здесь говорится о том, что Христос пришел в обличии человека в этот мир. 요한복음 1장 14절에 이렇게 얘기하고 있어요. От Иоанна 1,14 говорится так. 말씀이 육신이 되어 우리 가운데 거하였다. «И Слово стало плотью и обитало с нами». 하나님이 인간의 몸을 입고 이 땅에 왔다라는 거예요. Говорится, что Бог пришел на эту землю в обличии 그걸 человека. 성경은 동정녀 마리아에게, 그러니까 처녀의 몸에서 그리스도가 왔다, 예수가 왔다 이렇게 표현하기도 합니다. И в Библии здесь говорится, что Христос был зачат от Девы Марии. 그건 하나님께서 처음부터 예언한 거예요. И Бог это нам предсказал с самого начала. 인간의 몸으로 입고 가는 방법을 처녀의 몸에서 가겠다라고 약속했습니다. И Господь с самого начала нам предсказал, что придет в эту землю в обличии человека. 그게 이사야 7장 14절의 약속이에요. И это обещание, которое говорится от Исаия 7:14. 그 약속 그대로 오신 겁니다. И Господь пришел на эту землю по своему 이게 обещанию. 영적인 사실이에요. И это есть духовная правда. 물론 이걸 안 믿는 사람도 있죠. Конечно, есть люди, которые не верят в это. 그건 그 사람의 자유죠. И это нормально. 안 믿겠다는데 그걸 어떻게 하겠습니까? Как мы можем заставить этого человека поверить, если он не 그러나 верит? 우리는 성경의 말씀이 진리인 걸 전 믿습니다. Но я верю, то, что все слова, которые в Библии, это истина. 그 이유
정말 예수를 그리스도 믿을 때 일어나는 증거를 보면 압니다. Причина почему? Потому что человек начинает сам видеть, когда получает благодать. 신기하고 놀랍게도 정말 그리스도를 믿는 순간 우리의 삶에 변화가 시작됩니다. И с того момента, когда мы начинаем в Иисуса Христа, мы сами того не понимая, наша судьба начинает меняться. 이걸 뭐라고 하냐면 성령의 역사라 그래요. И смотря на это, мы говорим действие Духа Святого. 그 여덟 번째 우리가 꼭 알아야 될 게 성령이 우리 가운데 역사한다는 거예요. И также мы должны верить в то, что Дух Святой действует посреди нас. 이것은 정말 체험해야 합니다. И это мы можем познать только тогда, когда мы это 이거는 막 испытываем. 들어가지고 아는 건 아니에요. И мы не можем это понять, когда мы только слушаем. 들어서 안다면 굉장히 큰 은혜죠. Конечно, большая благодать, если человек, услышав это, познает. 그런데 인간을 알면 이 말씀이 이해될 수 있습니다. Но если человек это начинает в это верить, то он может это понять. 자기 자신을 진실하게 보면은 말씀이 깨달아질 겁니다. А если человек будет смотреть на себя искренне, то он начинает понимать. 사람들이 거의 거짓말하고 있어요. В основном многие люди, они говорят 나는 ложь. 괜찮아 그럽니다. Они говорят, что у меня все в 나는 порядке, 그런 거 안 믿어도 돼 그러거든요. что я могу, мне не нужно верить. 자기를 속이고 있는 거예요. Этот человек сам себя обманывает. 인간은 하나님 없이는 절대 안 되게 돼 있어요. Потому что человек без Бога не сможет жить. 물에서 나온 물고기가 살 수 없고 흙에서 나온 나무가 살 수 없는 것처럼 하나님을 떠난 인간은 행복할 수 없습니다. И как рыба, которая вышла из воды, дерево, которое вышло из земли своего корня, также человек без Бога не сможет жить. 자꾸 착각해요. 돈 있으면 됩니다. 그거는 하나의 그거는 작은 일시적인 현상이지 그게 본질이 아니에요. Многие люди говорят, у меня есть деньги, на этом все, но на самом деле это все временное. 자, 그러면 우리가 두 번째 꼭 알아야 되는 게 영적 세계를 아는 겁니다. И второе, о чем мы должны знать, это о духовном мире. 세계는요, 세 개의 세계로 이루어져 있어요. И этот мир, он находится. 세상의 나라가 있고 사단의 나라가 있고 하나님의 나라가 있습니다. Есть три мира. Это мирской мир, также мир сатаны и также царство Бога. 성경은 이 세 개의 나라를 명확하게 설명하고 있어요. И именно Библия нам четко говорит об этих трех мирах. 세상의 나라는 오로지 육신을 위해 움직이는 세상입니다. В этом мире все действует как бы по плотскому. 마태복음 6장 31절에요. 오로지 먹고 마시고 입는 게 전부라고 하고 사는 거. 이게 세상의 나라예요. И мирской мир, это от Матфея 6:31 говорится, что все люди живут ради того, чтобы питаться. 예수님이 이렇게 말합니다. 마태복음 11장 28절에서요. 그것을 위하여 수고하고 몸부림칠 것이다. 그러나 결국은 큰 짐을 지고 있는 것처럼 해결이 안 될 것이다. 이렇게 얘기해요. И от Матфея в 11 главе Иисус сказал так, что все люди живут трудясь, но в конце концов все это для них будет как большим грузом. 솔로몬이라는 사람이 나름 이 세계에 대해서 세상 나라의 삶을 굉장히 많이 이렇게 누렸던 사람이에요. И Соломон это тот человек, который наслаждался всем то, что было на этой земле. 뭐 어마어마한 돈을 가졌고 어마어마한 집을 접었고 많은 결혼도 해봤고 자기가 세상이 좋다는 건 다 해봤다라는 거예요. Говорится, что этот человек делал все, что хотел в этом мире. 근데 마지막 전도서에 이렇게 얘기합니다. 근데 알고 보니 다 헛된 것들이다. Но в конце концов он сказал так, что все это было напрасно. 세상의 나라가 별게 아니라는 겁니다. То, что все в этом мире, это не все. 두 번째는 사단의 나라를 얘기하고 있어요. Второе говорится о мире сатаны. 이 세상의 나라를 움직이고 있는 사단이 지배하는 나라가 있다는 거예요. Говорится, что есть царство сатаны, в котором он управляет. 이건 영적인 세계를 지배하는 나라죠. И это то царство, где духовное. 에베소서 2장 2절에요. 공중 권세를 잡은 자가 세상을 움직인다 이렇게. От Ефесянам говорится, что человек, который ослепил разума этого мира. 여기에 반대해서 하나님이 우리에게 약속한 나라입니다. И здесь также есть царство, которое Бог нам обещал. 하나님의 나라를 얘기하고 있어요. Здесь говорится о Божьем царстве. 마태복음 6장 33절에서요. 그의 나라와 그 의를 구하라 이렇게 얘기하고 있어요. Именно от Матфея 6:33 говорится: просите царство Божьего. 어떤 나라냐? 하나님의 나라에 대해서 알아야 된다는 거예요. Какое царство нужно знать о Божьем царстве? 그 예수님께서요. 감람산에서 제자들을 모아놓고 40일 동안 그 나라에 관해서 설명해 주신 겁니다. И поэтому Иисус на горе Елеон в течение 40 дней своим ученикам объяснял касаемо о Царстве Божьем. 사람들이요. 희한하죠. 이 하나님의 나라에 대해서만 몰라요. Многие люди, как ни странно, не знают о Царстве Бога. 뭐 세상 나라는 뭐 당연히 본능적으로 알고요. Конечно, все, что в этом мире, мы все знаем. 그런데 의외로요. 사단의 나라도 잘 압니다. Но также не знают о Царстве Сатаны. 그래서 사람들이요. 무슨 이상한
영적인 어떤 뭐 한다 그러면요, 막 무당한테 찾아가. 이게 사단의 나라를 알기 때문에 가는 거예요. Почему люди идут к шаманам? Потому что они знают о царстве сатаны. 여러분, 사람들이요, 나는 아무것도 안 믿습니다, 안 믿는다고 하지. 거짓말입니다. 희한하게 무속인들 이런 거 다 의식하고 삽니다. Многие люди, некоторые говорят, я атеист, я ни в кого не верю, но сами того не понимая, они идут к шаманам. 공중권세 잡은 자가 있음을 본능적으로 아는 거지요. Потому что они уже изначально знают о том, что существует царство 딱 сатаны. 하나님의 나라만 모를 뿐이지. Но они не знают только об одном, о царстве 그러니까 Бога. 열심히 살고 이상해지는 거예요. И поэтому человек живет усердно, но все становится хуже. 자, 그래서 이런 영적 세계를 모르면요, 열심히 살고도 어느 날 자기도 모르게 실패하는 겁니다. И если не знает о духовном мире, сам того не понимая, в конце концов он начинает проигрывать в этом мире. 누가복음 16장 19절로 31절에 보면 부자와 거지 나사로 이야기가 나와요. Именно от Луки 16, 19, 31 говорится об богатом человеке и о Назарее. 이건 예수님께서요, 그때 당시에 많은 사람들에게 정말 드라마틱하게 전달한 메시지입니다. И это послание в то время, во время Иисуса, когда он передал это. 비유를 통해서 설명한 거거든요. И через притчу он это нам объяснил. 한 부자가 있었다라는 거예요. Говорится, что был один богатый человек. 그는 아주 잘 살았고 그는 늘 잔치하면서 야, 이 세상의 삶이 다야, 그러고 살았다는 거예요. И этот человек был очень богат, и для него все, что в этом мире было, он все имел. 근데 어느 날 이제 그에게도 이제 육신의 생명이 다해서 죽었다는 거예요. Но говорится, что в одно время настало тот час его смерти. 근데 놀라운 것은 죽음으로 끝이 아니더라는 거예요. Но, как ни странно, говорится, что со смертью не все закончено. 그를 지옥이 기다리고 있었다는 거예요. Говорится, что его ожидал ад. 자, 그래서 이 땅에서 조금 뭐 잘 살았다, 재밌다, 이게 전부가 아니라는 걸 얘기하는 겁니다. Здесь говорится о том притче, что человек, который имел все, что в этом мире, это не все. 이제 비유니까요, 극단적으로 두 사람 또 한 사람을 얘기해요. И так как это притча, здесь говорится о двух человеках. 이 사람은 거지였고 그는 아무것도 없는 사람이었다라는 거예요. И был один нищий человек, у которого ничего не было. 이거는 거지처럼 살라 이 말이 아니에요. 단지 극단적으로 과연 이 땅의 것이 다겠냐 이걸 설명하기 위해서 등장시킨 인물입니다. И здесь говорится не о том, чтобы вы все жили как нищие, здесь просто приводится притча. 이 사람은 이 땅에 사는 동안에 굉장히 힘들었다는 거예요. И этот человек, пока жил в этом мире, он очень страдал и было тяжело ему. 가난했고요. Он был беден. 근데 그러다 이 사람도 어느 날 생명이 다해서 죽었어요. Но в один день настал час его смерти, и он умер. 근데 놀랍게도 이 사람은 살아있는 동안엔 영적인 세계를 알고 살았다라는 거예요. Но, как ни странно, этот человек, пока жил, он жил жизнью, когда знал духовный мир. 그리고 그는 하나님을 섬겼고 그는 복음을 알았다는 거예요. И он знал Бога и служил также. 어떻게 됐냐? 이 사람은 상상도 못하게 그는 천국에 들어갔다는 거예요. И как неудивительно, этот человек попал в Царство Божье. 자, 이 비유를 얘기하는 겁니다. 그럼 너희들은 어떻게 사는 게 과연 성공적인 삶이겠냐? 이걸 말하는 И 거거든요. Иисус, смотря на своих учеников, говорит, смотря на эту притчу, а какую жизнь вы хотите жить? 영적 세계를 모르고 산다. 그러면 그 자체가 이미 실패한 인생이라는 거예요. И если человек не знает, духовный мир живет, это и есть уже проигрыш. 부자로 살기 때문에 실패했다가 아니고 영적 세계 모르면 그가 이 땅에서 어떤 삶을 살든 실패한 것이라는 거예요. Проиграл не потому, что был богатым, а потому, что не знал о духовном мире. 그래서 주님은 우리에게 영적 세계에 대한 비밀을 말씀을 통해서 계속 설명하고 있는 겁니다. И Господь нам постоянно через Слово говорит нам о духовном мире. 오늘 읽어드린 이 신명기 16장 13절로 17절에는 세 개의 절기가 나와요. И сегодняшнее местописание, это Второзаконие в 16 главе, здесь говорится о 3 важных праздниках. 성경에는 무교절, 칠칠절, 초막절 이렇게 설명돼 있죠. И в Библии есть такие праздники. 근데 이 무교절이라는 얘기는 유월절을 말하는 겁니다. И здесь говорится тоже о празднике Дня Пятидесятницы. 유월절 날 방부제인가 그게 들어가 있지 않는 그 떡을 먹었다 해서 무교절 이렇게 설명하는 거예요. 그러니까 같은 말이에요. И здесь даже говорится о празднике Пасхи. 칠칠절도 이게 오순절을 설명하는 겁니다. 근데 77이 49일째부터 드리는 날짜를 곱해가 77이라고 하는 거거든요. 이것도 오순절을 설명하는 겁니다. И то, что здесь говорится о 7 чисел, здесь говорится о дня праздника Кущи. 그리고 초막절 있죠. И также есть еще один 이 праздник. 초막절은 수장절을 말하는 겁니다. И здесь говорится о празднике Кущи. 오늘 우리가 그 추수감사절로 지내지 않습니까? И сегодня же у нас День Благодарения. 근데 이 추수감사절의 기원을 자꾸 미국에 무슨 저기 신대륙을 발견한 사람들 거기로 자꾸 찾는데 그게 아닙니다. Но в основном сейчас в Америке немножко этот праздник изменили, но это не так. 원래 추수감사절이란 단어는 그들이 썼는지 모르지만 이 감사절의 시작은 초막절에서 나온 거예요. И День Благодарения начинается с первого праздника.
근데 왜 이 세 절기를 지키라고 했을까요? Но почему же нам сказали почитать эти три праздника? 이 세 절기 전부 다가 영적인 세계를 설명하기 위해서 만들어진 거예요. Эти три праздника были поставлены, чтобы нам объяснить о духовном. 6월절이 뭐죠? Что такое День Пасхи? 이스라엘 백성이 애굽에 있을 때요. 400년 동안 노예 생활하다가 양의 피 바른 날 해방됐거든요. 그걸 설명하는 것이 6월절입니다. И День Пасхи — это когда израильский народ в течение 400 лет находился в рабстве в Египте. После этого помазали кровью агнца свои двери и получили разрешение. 그거는요. 양을 잡은 얘기가 아니에요. 양 잡은 얘기가 아니에요. 그것은 그리스도의 은혜, 복음의 비밀로만 인간의 저주 재앙은 해결된다는 걸 설명하는 거예요. И здесь говорится о том, что только через кровь Христа мы получили разрешение, а не то, что мы убили овца и принесли жертвоприношение. 아니 상식적으로 생각해 보세요. 아니 노예로 400년 살던 사람들이 양피 발랐다고 나오겠습니까? 이거는 육신적인 얘기를 하는 게 아니라 영적인 세계를 설명하는 거예요. И здесь говорится не о плоском, здесь говорится о духовном. 오순절은 또 뭡니까? А что такое также День Пятидесятницы? 이스라엘 백성이 광야길을 가면서요. 그들이 그냥 거의 아무것도 먹을 게 없는 그 광야길을 갔었단 말이에요. Потому что израильский народ, пока шли по пустыне, им было нечего есть. 근데 놀랍게도 그들은 굶어 죽거나 병들어 다 죽지 않고요. 광야길을 살았 수 있었어요. И как ни удивительно, они все не погибли и не умерли от голода, они были живы. 만나와 메추라기를 하나님이 제공해 주면서 그들은 그 현장을 살아갔다는 얘기를 설명하고 있어요. И здесь говорится о том, что Господь давал им манну, чтобы они питались. 우리의 인생의 사막 같은 길을 걸어갈 때 하나님이 함께하면 그 삶 속에서 우리는 최고의 축복을 누릴 수 있다는 걸 설명하는 겁니다. Здесь говорится о том, что когда мы живем в нашей жизни подобно пустыне, мы вместе с Богом 그래서 живем. 오순절의 가장 핵심은요. 하나님이 지금 우리와 동행하는 삶이라는 거예요. Именно суть в том, что именно сейчас Бог пребывает вместе с нами. 수장절은 뭡니까? А что такое праздник Кущи? 수장절은 이 사람들이요 절대 곡식을 거둘 수 없는 상황인데 그들이 곡식을 거둬서 저장한 날을 수장절, 저정했다 이런 의미고요. 추수했다라는 의미로 초막절 이렇게 말하는 거거든요. 이 절기를 그들이 의미가 뭐겠습니까? Обозначение этого праздника, праздника Кущи, на какой? Здесь говорится о том, что люди собирают раз в год свой урожай. 그들의 미래가 하나님의 은혜 안에 보장됐다라는 거예요. Говорится то, что их будущее гарантировано. 자, 여기 영적인 메시지예요. И это духовное сейчас слово. 그리스도 안에서 우리는 구원의 놀라운 비밀을 갖게 될 것이고 지금도 성령은 우리와 동행할 것이고 우리의 미래는 천국으로 보장돼 있을 것이다. То, что сейчас мы верим в Иисуса Христа, и Он пребывает вместе с нами, и наше будущее уже гарантировано Богом. 이 영적 세계를 누리는 것이 신앙생활입니다. И это и есть верующая жизнь, чтобы, если вы знаете о духовном. 그러니까 이 구원에 대해서 모른다. 그러면 신앙인이 아니죠. Если человек не знает касаемо спасения, значит, он не ведет верующую жизнь. 지금 성령께서 나와 동행한다. 이 사실을 안 믿는다. 그럼 그 사람이 무슨 신앙인입니까? Если человек сейчас не верит в то, что Дух Святой сейчас вместе с ними 우리의 пребывает, 미래는 주의 은혜 안에서 완전히 보장돼 있다. 이걸 믿지 않고 늘 두려워 떤다. 그 사람이 무슨 신앙인입니까? а что будет, если человек будет всегда бояться и не будет верить в действие Духа Святого, как мы можем назвать его верующим? 불신자와 신앙인의 차이가 뭡니까? Вы знаете ли вы разницу между верующего и неверующего? 뭐 외모입니까? 인격입니까? 아니에요. Разве это его образ или что-то еще? 불신자와 신앙인의 완벽한 구분은 딱 하나의 영적 세계를 누리냐 아니냐 그 차이예요. Есть только одно отличие неверующего и верующего в том, что наслаждается ли он духовным или нет. 근데 우리가 자꾸 신앙생활하면서 자꾸 육신적인 거 뭐 좀 얻어볼까 이러거든요. 그거는 신앙인의 자세가 아닙니다. И когда мы видим верующую жизнь, мы хотим, может быть, что-то плоское приобрести. Это не та позиция верующего, которую он должен 아, иметь. 육신적인 부분이 생길 수도 있고 안 생길 수도 있어요. 그게 우리 목적은 아니에요. Конечно, мы можем иметь плоское или не иметь, но это не наша цель. 그래서 사도 바울이 얘기하잖아요. 나는 가난할 수도 있고 부유할 수도 있고 감옥에 갇히긴도 끼고 자유롭기도 하고 아무 상관없다. 어떤 상황이 있든 난 상관없어. 라고 얘기했어요. И апостол Павел сказал, что нет разницы, богат ли, беден ли. Если у меня нету, то я все равно счастлив. 내가 예수 믿으니까 항시 부자야 된다든가 항시 건강해야 된다든가 항시 잘 돼야 된다. 그거 아니다라는 거예요. И нету такого, если человек верит в Иисуса Христа, он становится либо бедным, либо богатым. 진짜 중요한 것은 내가 구원받았다는 사실이 이게 모든 것을 비교할 수 없는 만큼 축복이다 이렇게 얘기하잖아요. И самое важное, он сказал, то благословение, которое я получил в спасении. 내가 구원받고 나니까 그리스도를 아는 것이 가장 고상한 지식이고 세상의 것 그거 나머지는 배설물처럼 보여지더라. 이렇게 얘기하는 게 신앙인의 삶 아닙니까? И жизнь верующего человека в том, что он исповедует то, что он имел до этого времени, все это почитает за ссор. 이런 영적인 세계를 이해 못하고서 여전히 육신적인 것 때문에 고민하고 걱정한다? 그 사람은 신앙인이 아니에요. И если человек слушает это все, не понимает и не знает, мы не можем его называть верующим. 신앙인 척하는 거지. Он просто делает вид.
그래가지고는 어떻게 이 세상을 살아갑니까? И как этот человек может прожить эту жизнь? 매일 그 사람 보면서 열등감 느끼고 비교의식하고 상처받고 뭐 맨날 그럴 거 아닙니까? Этот человек каждый день будет сравнивать себя с каким-то человеком и получать раны. 그래가지고 누구를 어떻게 도와주겠어요? И как этот человек может помочь другому человеку? 전도하러 가지고 좀 잘 사는 집 보면 그냥 주눅 들어가지고 말도 못하고 그게 무슨 신앙입니까? Какой он верующий, если на местах действиях он, смотря на богатого человека, будет завидовать? 여러분 베드로는요 가진 게 아무것도 없어도요 그 시대 최고의 총독인 고넬을 보면서 그 사람에게 생명을 말씀을 전달해 주잖아요. И Петр, он ничего не имел, но он передал послание Евангелия губернатору, даже если он не имел все, он не завидовал. 영적 세계의 가치를 볼 수 있어야 됩니다. Нужно, чтобы мы смогли видеть ценность духовного мира. 우리 성도님들은 이 비밀을 지금 누리고 있는 것 같아서 참 다행이다 이 생각이 들어요. И я думаю, что насколько хорошо то, что сейчас наши верующие, которые здесь сидят, уже наслаждаются этой тайной. 근데 많은 크리스찬들이요 교회를 다니는데 목적이 육신적인 거라 이게 문제인 거예요. Проблема в том, что многие люди ходят в церковь, но их цель это только плотское. 그러면서 교회 다니면서 상처는 더 받아요. И эти люди, ходя в церковь, получают раны. 그러면서 더 뭐 저 비교식에서 그냥 열등감은 더 많이 빠져 있어요. И наоборот, эти люди внутри этого здания получают раны и сравнивают себя с кем-то. 그러면서 막 신비한 거 뭐 좀 체험해가지고 그것 좀 많이 해보려고. 아이고 그게 무슨 신앙입니까 그게? И многие люди хотят испытать что-то сверхъестественное. Разве это верующая жизнь? 차라리 그냥 무당 붙잡고 가서 구설하는 게 낫지. Лучше всего просто пойти к шаману. 그게 신앙 아닙니다 그런 거. И это не верующая жизнь. 그런 경우를 우리가 빨리 도와줘야 돼요. И в таких случаях мы должны обязательно 진짜 помочь. 축복이 뭔지를. Помочь в том, что настоящее благословение, на какое. 그때 흑암이 꺾이기 시작합니다. И только тогда силы тьмы начинают сокрушаться. 사단이 뭘 가지고 유혹하겠어요? И сатана чем он искушает? 아 예수님 유혹할 때요. 그 예수님이 40일 금식기도하고 났을 때 사단이 유혹한 게 전부 다 육신적인 거 가지고 유혹한 거 아닙니까? И когда Иисус держал в горах 40 дней пост, держал, молился, сатана чем искушал его? 그때 예수님이 그랬어요. 사단은 물러가라. Тогда Иисус сказал: сатана, отойди. 하나님의 말씀으로 사단을 몰아내잖아요. И он только Божьим словом смог изгнать его. 그래서 오늘 한 얘기예요. 뭐라고요? 살리는 것은 영이니 육은 무익하다. И поэтому сегодня говорится то, что Дух оживотворяет. 세 가지 사건을 반드시 우리는 누려야 됩니다. И мы должны обязательно наслаждаться тремя событиями. 성경에는 이 세 가지 사건을 굉장히 중요하게 보고 있어요. Потому что Библия очень важным считает это. 갈보리산, 감남산, 마가다락방 사건입니다. Это события горы Елеон, горницы Марка и также Голгофы. 갈보리산은 예수님께서 십자가에서 이루신 대속의 은혜를 말하는 거예요. Говорится о горе Голгофе, то искупление, которое Иисус искупил все наши грехи на кресте. 요한복음 19장 30절에서 예수님 그랬어요. 다 이루었다. И от Иоанна 19:30 Иисус сказал, что все свершилось. 이 땅의 모든 저주 재앙 다 끝냈다 이 말이거든요. Это говорится о том, что все проклятия и бесы в этом мире закончились. 여러분, 우리가 하나님 떠남으로 받은 최고의 저주가 사망입니다. И наихудшее проклятие, которое мы получили после того, как отошли от Бога, это смерть. 하나님이 그러잖아요. 이 선악과를 먹는 날은 네가 정령 죽으랴. 그 죽음은 우리에게 온 영적 죽음이에요. 지옥에 갈 수밖에 없는 가장 큰 치명적인 문제가 지옥 배경 속에 살게 된 거란 И 말이에요. Господь говорит: с того дня, когда вы вкусите плод добра и дерева зла, вы погибнете духовно. 이 사망은 우리가 해결할 수가 없어요. И эту смерть мы сами не можем разрешить. 그래서 하나님께서 그리스도를 보내서 그 사망의 세력을 가져가 버린 거예요. И поэтому Христос пришел ради того, чтобы разрешить это. 그게 십자가 사건입니다. И это событие на кресте. 쉽게 말하면 우리가 십자가에 매달릴 만큼 사망의 그 고통을 받아야 되는데 주님이 십자가에서 우리 받은 사망을 가져가 버린 거예요. И настолько мы получили такое наихудшее проклятие, что Христос должен был быть распят на кресте. 그리고 우리에겐 생명을 준 겁니다. И после этого Бог нам дал жизнь. 그래서 그리스도의 십자가는 우리에겐 생명이 온 날이고 주님은 사망을 가져간 날이에요. И день события на кресте Господь все забрал с собой и дал нам новую жизнь. 근데 우리는 사망을 해결할 능력이 없습니다. 우리는. И у нас нет сил, чтобы разрешить это. 그러나 주님은 사망을 해결할 능력이 있는 거예요. Но у Господа есть сила, чтобы разрешить проблему смерти. 그래서 주님은 3일 만에 부활한 것은 내가 사망을 해결할 능력이 있는 분이기 때문에 가져간 거라는 И 거예요. поэтому Господь воскрес за 3 дня, через 3 дня, потому что Он показал, что у Него есть сила. 주님의 부활은요. 사망을 생명으로 바꿔버린 사건인 겁니다. Воскрешение Христа – это то событие, чтобы показать, что смерть Он поменял на жизнь. 그래서 우리가 갈보리 사건의 비밀을 알면요, 우리는 아무것도 두려워할 필요가 없는 거예요. Если мы знаем тайну горы Голгофы, то мы не должны ничего бояться. 우리에겐 죽음도 사실 끝이 아닙니다. На самом деле смерть для нас это не 그래서 конец. 예수님은 한 번도요, 성경에 보면은 죽음이다,
사망이다 이런 단어를 안 씁니다. И Иисус в Библии нигде здесь не написано, что в конце концов смерть. 죽었던 나사로한테도 이렇게 얘기해요. 내가 나사로가 잠자고 있다 이렇게 표현해요. И Лазарю, который был уже мертв, Господь сказал, что он не мертв, а он просто сейчас спит. 왜냐하면 그분은 주님은 사망을 생명으로 바꿀 수 있는 능력이 있기 때문에 죽음이란 말을 쓰지 않는 거예요. Почему Господь не использует слово смерть? Потому что у него есть сила превратить смерть на жизнь. 그래서 갈보리 사건의 은혜를 누린 여러분에겐 사망이 나와 상관이 없는 겁니다. Если вы будете наслаждаться событиями горы Голгофы, то для вас смерть не имеет никакой разницы. 두 번째는 감람산의 축복이에요. Второе – это благословение горы Елеон. 우리가 이 땅에 사는 동안에 우리에게 생명을 주신 이유는 이것 때문이에요. И пока мы проживаем эту жизнь, ради этого. 우리가 생명 가지고 그것이 전부 다다 그러면 천국 가면 끝이에요. 근데 그렇지 않다는 거예요. Да, мы получили жизнь, после смерти мы идем в Царство Божие, но это не все. 왜 이 땅에 사는 동안에 우리에게 생명을 줬냐 하는 거예요. Говорится, почему Бог нам дал жизнь в этом мире? 사명 때문에. Из-за миссии. 세계복음화의 사명을 감당하라고 우리에게 준 현장이 감람산 현장이에요. И Бог дал нам место действия горы Елеон, чтобы мы прожили эту жизнь, имея миссию. 그래서 예수님께서요 이 갈보리 산의 비밀을 아는 제자들에게 모아놓고서 너희들이 하나님의 나라 이 세계복음화의 미션을 감당하게 될 것이라고 얘기한 겁니다. И поэтому Иисус, смотря на своих учеников, сказал, что вы будете нести за собой миссию евангелизации всего мира. 그리고 그들이 마가다락방에 모여서 오로지 기도에 힘쓰죠. И они все собрались на горнице Марка и единодушно пребывали в молитве. 왜냐하면 예수님께서 이렇게 얘기했어요. 이것은 네 힘으로 하는 게 아니고 성령께서 이걸 하게 할 것이다. 그걸 믿었던 이들이 모였던 거죠. И там собрались те люди, которые верили в то, что когда они будут молиться, то Бог будет действовать. 그 여러분이 보좌의 능력, 성령의 충만함의 능력을 여러분이 믿고 그걸 반드시 누려야 돼요. И вы должны обязательно верить и наслаждаться благословением Небесного престола. 그것은 나의 한계를 뛰어넘는 그야말로 시공간 초월하는 역사가 일어나는 현장이기 때문에. И это потому что место действия, которое может превзойти свою грань. 이것은 믿는 자에게 나타나는 증거예요. И это свидетельство тому человеку, который проявляется у человека, который верит. 성경에서 아무리 이렇게 기록했어도 안 믿는 자에게는 이것은 0.1g도 변화가 일어나지 않습니다. И насколько это все было бы не написано в Библии, но если человек не верит в духовное, то бесполезно. 교회를 백날 다녀보세요. 그걸 안 믿는 사람에게는 아무 문제가 안 일어나요. И попробуйте каждый день ходить в церковь, но если у человека нет веры, то бесполезно. 믿을 때 사망에서 생명으로 옮기느니라. И когда человек начинает верить, со смерти он переходит 너희가 в жизнь. 믿을 때 하나님의 영광을 볼 것이라. Говорится, что когда вы начинаете верить, увидите Божью славу. 믿으면 됩니다. Вы можете верить. 믿으면 역사가 나타나게 돼 있어요. И когда вы начинаете верить, то действия происходят. 문제는 믿음이 문제예요. Проблема в вере. 강권은 믿음입니다. Самое главное – это вера. 내가 알고 있는 게 너무 많아. 너무나 합리적이고 이성적인 것만, И я знаю о многом, и только о том, 육신적인 것만, только о плотском знаю. 영적인 것만 모르네. Но этот человек не знает о духовном. 그래서 영적 세계의 비밀을 체험할 길이 없는 거예요. И поэтому нет способа, чтобы наслаждаться тайной духовного мира. 믿어야 됩니다. И поэтому вы должны верить. 우리가 뭐 책 몇 권 읽고서 세상 거 다 한 것처럼 얘기하는데 그거 참 어리석은 거예요. 말씀을 믿으세요. И вы должны верить в Божие Слово именно. 세상의 학문은 시간 지나면 또 바뀌어요. Потому что все знания и учения в этом мире со временем опять 지금 안 바뀐 게 поменяются. 없어요. И до этого времени нет ни одного, чтобы не изменилось. 하나님의 말씀을 믿어야 돼요. Но нужно верить в Божие Слово. 그리고 세 가지 언약, 세 가지 언약을 우리가 알아야 돼요. И также нам третье нужно знать о трех заветах. 그게 그리스도 하나님의 나라 성령의 역사입니다. И это Христос, Дух Святой 뭐 и Божье Царство. 앞에서 말씀한 내용 똑같은 겁니다. И это одно и то же, что я говорил заранее. 자, 그렇다면 주님은 이 수장절을 통하여 우리에게 무엇을 말씀하고 있을까요? И если так, то через праздник Акущи Господь что нам хочет сказать? 내가 너와 영원히 함께 하리라는 겁니다. Говорится, что я пребуду вместе с тобой вовек. 그리고 교회를 통하여 너를 계속 인도하고 보호할 것이라는 거예요. И ради церкви я буду всегда помогать тебе и пребывать вместе с тобой. 그리고 내가 가는 모든 곳이 하나님의 뜻을 이룰 것이라는 거예요. И куда бы ты ни пойдешь, на всех местах действий ты будешь совершать Божий замысел. 그래서 여러분 잊지 마세요. И поэтому не забывайте. 로마서 8장 28절 말씀을 꼭 기억하세요. Обязательно запомните то, что говорится от Римлянам 8:28. 정말 내가 하나님 자녀가 맞다면 모든 문제가 축복으로 바뀔 것이라는 겁니다. Если действительно я верю в Иисуса Христа, то все проблемы, они изменятся на благословение.
저는 이걸 하나 발견하고 나서요. 얼마나 행복했는지 몰라요. И после того, как я выявил это, не знаю, насколько я был 로마서 счастлив. 8장 28절 이런 말씀이거든요. От Римлян 8:28 говорится так. 하나님을 사랑하는 자, 그 뜻대로 부르심을 입은 자들은 모든 것이 합력하여 선을 이룰 것이다. Притом знаем, что любящим Бога, призванным по Его изволению, все содействуют ко благу. 좋은 거, 나쁜 거, 슬픈 거, 괴로운 거, 고통스러운 거, 실패한 거 상관없습니다. 모든 게 합력하여 선을 이룰 것입니다. То, что все, что плохое, хорошее, все в конце концов содействует ко благу. 이게 수장절의 약속이에요. И это обещание Дня праздника Кущи. 자, 그렇다면 우리가 이 수장절에 왜 우리는 참된 감사를 하겠습니까? И если так, в этот день праздника Кущи, за что мы должны благодарить? 뭐 저기 호박 몇 개 딴 거 무슨 저기 감 몇 개 딴 것 때문에 감사한 게 아니에요. Мы благодарим не потому, что мы собрали урожай там несколько тыков. 진정한 감사는 우리가 사망에서 생명으로 옮긴 구원 때문입니다. Истинная благодарность в том, что из смерти мы перешли в жизнь и получили спасение. 진정한 감사는 이 땅에서 재앙 속에서 살아야 할 내가 하나님께서 교회 축복을 통해서 날마다 승리할 수 있게 해주셨기 때문에 감사한 거예요. Истинная благодарность мы благодарим за то, что Господь в этом мире призвал нас в эту церковь. 우리의 감사는 이 땅에서만 아니라 영원한 나라까지 보장되고 약속된 것 때문에 감사한 거예요. И мы благодарим ради того, чтобы не только в этом мире, но и после нашей смерти у нас есть гарантированное наше будущее. 그래서 오늘 수장절에 참된 이 축복의 증인이 되기를 주의 이름으로 축원합니다. И поэтому я Господа желаю, благословляю, чтобы вы стали свидетелями этого дня праздника Кущи. 사람들은 너무 몰라요. Многие люди не знают. 육신적인 것만 알아요. Знают только в материальном плоском. 그거 가지고 다한 줄 알아요. Думаю, что это все. 그러면서 어느 날 재앙 저주 맞으면 죽겠다고 그럽니다. В один день, когда к ним приходят проблемы бедствия, они говорят, что они хотят умереть. 그리고 세상을 원망하고 누구를 탓하고 그러고 산다니까요. И эти люди начинают обвинять этот мир во всем. 그것도 안 되고 저것도 안 되면 나중에 자살하고요. Если и то не получается, в конце концов они совершают самоубийство. 자살할 용기 없으면 남 죽이고요. А если нету такого духа, чтобы самоубийство, они убивают другого человека. 그게 어찌 인생이겠습니까? Разве это жизнь? 그렇게 사는 사람들이 너무 많다니까요. И очень много людей, которые так живут. 그들을 도와야 돼요. И нужно им помочь. 그래서 여러분 우리는 이 시대에 남은 자입니다. И поэтому мы являемся остатками в эту 남은 эпоху. 자라는 말은 무슨 얘기냐면 남들이 모르는 비밀을 가진 자라는 뜻이에요. А что такое остаток? Это человек, который знает тайну, которую не знают другие люди. 우리는 순례자입니다. И мы пилигримы, паломники. 뭐가 있어야 하는 게 없어도 상관없이 행복할 수 있는 순례자예요. И мы те паломники, пилигримы, которые даже если у нас ничего нету, мы все равно счастливы. 노바디의 인생이라도 상관없다. Говорят, что даже если у меня ничего нету, то нет 나띵의 разницы. 인생이라도 상관없다. Нет разницы, если мне некуда идти. 없으면 어떻고 배경이 없으면 어떻고 도와줄 사람 없으면 어떻고 상관없다는 거예요. А что тут такого, если мне некому, что мне никто не помогает? 마태복음 10장 9절로 10절에서 예수님이 이렇게 얘기합니다. И от Матфея 10:9-10 Иисус говорит так. 너희들이 세상을 나갈 때 전대나 금이나 은이나 동이나 아무것도 가지고 가지 마. То, что когда вы не берите с собой ни золота, ни серебра. 여행을 떠날 때 배낭이나 두벌 옷이나 실이나 지팡이 가지고 가지 마. И в 10 стихе говорится, ни суммы на дорогу, ни двух одежд, ни обуви. 그런 거 없어도 돼. Вы можете это все не иметь. 현장에 가면 생명 얻은 자들이 너를 대접할 거야. 이렇게 얘기하는 겁니다. Здесь обозначено о том, что куда ты не пойдешь на местах действиях, все будут тебе помогать. 이게 순례자의 축복이에요. И это есть благословение паломника. 뭘 막 바리바리 싸고 가야 되는 게 아니라 생명 가지고 가면 모든 게 다 있다. И не обязательно что-то с собой нести. Если этот человек, имея жизнь, идет на место действия, то он получит там благословение. 세 번째는 우린 정복자입니다. И третье, это мы завоеватели. 여러분 하나님이 나와 함께 하늘과 땅의 모든 권세를 가진 그분이 나와 함께 아무것도 두려워할 게 없어요. И не нужно ничего бояться, если Бог, который имеет всякую власть на небе и на земле, пребывает вместе со мной. 꼭 멱살 잡고 싸워야 싸우는 겁니까? Разве мы должны обязательно кого-то взять за шквару и ругаться? 여러분 요셉이 요셉이 바로 왕을 제압할 때 뭐 싸워서 그 사람을 굴복시킨 겁니까? И разве Иосиф ругался с Патифаром или фараоном? 영적 힘이 있으면 현장을 제압할 수 있는 거예요. Если у человека есть духовная сила, то на местах действий он сможет это все завоевать. 그래서 경쟁하지 않고 승리할 수 있다는 거예요. И поэтому даже не боясь, мы сможем одержать победу. 세상에 이거보다 행복한 게 어디 있어요? И нету ничего такого счастливого, чем 여러분 это. 생각해 보세요. 우리 가정에 정말 이건 도저히 해결될 것 같지 않아요. 이러다 여러분 복음 붙잡고 잠깐만 누려보세요. 어느 날 조용히 다 굴복돼 있습니다. И попробуйте, если у вас в семье есть самые большие проблемы, если вы хотите за слово будете наслаждаться и молиться, то все это со временем будет решаться. 여러분 그 맛을 봐야 돼요. И вы должны это сами вкусить.
막 핏대 세우고 소리 질러서 이기는 게 아니고요. 복음 누리고 있다 보면 현장에 조용히 다 정복돼 있다라는 И 거예요. побеждайте не потому, что вы кричите или там ругаетесь, а потому что вы по-тихому, наслаждаясь, ожидаете. 이런 얘기할 거면 야, 어떻게 이런 일이 일어날 수 있을까? 이렇게 고백할 겁니다. И люди будут говорить, а как такое могло произойти? 오늘 우리 예수님께 성도님 여러분이 가는 현장이 그런 축복들로 가득 차기를 주의 이름으로 И 축원합니다. меня Господа желаю, чтобы все эти благословения прибыли вместе с вами. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, благодарим Тебя. 오늘 주신 말씀을 통하여 오늘 하루 최고의 축복된 날, 아니 우리 미래의 축복된 삶을 살아가도록 인도하여 И 주옵소서. пусть это станет наилучшим днем благословений, и дай нам наше будущее прожить внутри этих благословений. 예수 그리스도의 이름으로 Молюсь в 기도하옵나이다. нем Иисуса Христа. 아멘. Аминь.